Вот слышал, что у вас какое-то собрание здесь намечается. По поводу управления. Так как ТСЖ допустила многочисленные ошибки в создании документации, поэтому да, их администрация решила приостановить деятельность. Якобы еще не начали они деятельность свою. Я понял. А вообще люди против ТСЖ или за ТСЖ? За все, да? Многие все? за, многие против. Большее число за. Больше за? Да. Это какой-то ТСЖ. Вы решили организовать? По Горьковскому 20 создается товарищество собственников жилья. Вот. Ну, в общем, как бы инициатором выступал я. Сначала я не собственник, я по доверенности от Желудкова Натальи Александровны. Вот, на ведение ее дел выступал. Как бы очное голосование у нас кворума не состоялось, не было кворума. У нас 20 июня было голосование очное. Или мая? Июня, по-моему. Июня, да. Кворума не было. У нас сразу организовалось заочное голосование. Заочное голосование. У нас и голосовал дом. У нас 10 тысяч квадратных метров из 18. Из 17 там с копейками. В общем, только за. То есть это около 70%. Вот. То есть все-таки проголосовали 70% да, жителей этого дома? Да. Мы голосовали как? У нас инициативная группа делила, каждый член правления брал себе подъезд. У меня конкретно был угол дома полностью. Вот. 5, 6, 7. Вот. Так, и мы голосовали как? Я ходил с бюллетенями, да, звонил в дверь, ну, как бы с человеком разговаривал, какой способ управления он хочет выбрать, кого он видит в нашем доме. Все говорили как один, товарищество собственников жилья, что мы хотим, чтобы наши деньги были конкретно на счету нашего дома, мы хотим управлять нашим домом, вот, и как бы знать и спросить, знали спросить с кого, правильно? Вот, и весь дом доверил управление домом вот Владимиру Владимировичу. Вот, как бы все было нормально. До вчерашнего дня. А потом вы собрали подписи, собрали все документы, законно, да, то есть все предоставили, да, и зарегистрировались. Вот уже, вот у нас свидетельство о постановке на учете это в налоговом органе. Это у нас о государственной регистрации юридического лица Владимира Владимировича. Ну, а это документы, вот протокол сам голосования. Вот, тут несколько экземпляров. Ну, то есть, когда принимали, пропечатано. Когда принимали у вас в администрации, их устроили все документы? Да, все устроило. А кто конкретно в администрации занимается данным вопросом? Так, а кто у нас выходили кому-то? Скоропадский. Скоропадский. Он инспектор, я так понимаю, да? Да, инспектор. Инспектором. Вот. Потому что мэрия тоже голосует своими квартирами там, муниципальными. Как говорится, своим куском пирога. Вот. И они подписали нам. Вот. А господин Чалков, он нам сказал, у них первое было голосование, так как после нашего несостоявшегося кворума, он был у нас на собрании, он объявил, что мы начинаем, они начинают заочное голосование. Вот, как бы он уже с бюллетенями был. То есть и сегодня вам отказали. А что они, на основании чего? Они ссылаются на нарушение. Ну, по идее, это вообще заказ. В смысле заказ? Заказ, конкретный заказ. Кого? Не можем сказать пока, кого. То есть... Как-то странно все происходит, понимаете? Вы же знаете, что никто не скажет, правильно, что я вас там зарубаю, там, ваше ТСЖ, правильно? Впечатление такое, что... То есть вы все сделали по закону, оформили, опросили жильцов, 70% жильцов согласилось уйти в ТСЖ, вы оформили все правильные документы, сдали... У них голосовало вообще полдома, участвовало в голосовании. То есть из 17 с копейками квадратов, да, 17 700 или 800, у них вообще просто голосовало 8 тысяч квадратов они голосовали. Из них 6 тысяч за у них, как бы, там 1000 с чем-то или 2 против, там за, там воздержались, там копейки тоже немного. Вот.
И тут же буквально через месяц буквально идет наше голосование. Мгм. Ну, даже через месяц меньше. Вот. Идем по людям. У нас заметка даже есть, кто не знает, это в этом Восточном береге. Заметка про нас. Там про Чалкова господина. Он там себя описал, там все. Какой он там легальный, легитимный, там все, что все, победил как бы. Но это идет обман какой-то непонятный. Зачем он это делает, непонятно. Даже вот взять вот эти выборы, да, которые были у них и у нас по способу выбора управления. Вот, например, мы с Чалковым договорились, лично я его спрашивал разрешения на информационных этих счетах вывешивать нашу информацию. Он дал согласие, я вывешивал результаты нашего голосования, они постоянно срывались, вынимались. Я несколько раз вешал их, несколько раз, по всему дому я развешивал. Постоянно их вынимали, не было ничего. Уже на следующий день. Они повесили в подъездах камеры, везде, в подъездах камеры, сделали эту парковку ненужную, которая вообще даже неправильно сделана. Вот, уменьшили двор. И никто не спрашивает, собственно. Да, и не спрашивают, надо вам это, не надо, это то есть... Если даже они приняли, они должны спросить, люди, как будем работать, правильно? По недоделкам тоже, вот вы передаете дом АКО, опять же, они передают АКО дом, и совета дома не существует для них. Они выбирают его только после того, как мы, то есть они изберутся, да, вроде как, а потом только мы будем уже по недоделкам разговаривать. Вот это Чалков говорил конкретно. Сначала, говорит, делаем выборы, а потом уже по недоделкам. Но в договоре они пишут, что к этим недоделкам они, фирма АКО, никакого отношения не имеет. То есть это наша проблема. По недоделкам. Так зачем нам тогда вообще нужна разговор об этой управляющей компании? По дому очень много недоделок. Строители не доделали дом, вообще очень много недоделок. 125 недоделок. Вот, поэтому ТСЖ, понимаете, она маленькая, а управляющая компания большая, там специалистов много. 19 часов. Спасибо большое, что вы собрались по нашему предложению и сообщению. Значит, кто не знает, еще раз повторюсь, наверное, многие уже встречаемся, много работаем, 4 месяца. Мы управляем многоквартирным домом вашим, я директор компании управляющий. Собственно, все остальное сейчас народ подойдет, подтянется, будем дальше с вами общаться. Объявление поставлено когда только на дверях. Сегодня после обеда. Люди вообще не знают. А людям... Это, наверное, надо предупредить было как-то всех, а не так, что 2 часа повесили, а это самое. Ну так а люди-то тоже должны знать. Компания, она должна сдать нам сегодня дом со всеми документами. Вот наше ТСЖ зарегистрировано. Скажите, а кто председатель ТСЖ? Я председатель. Ну, если вы голосовали за Я вот прошу компанию... за нет, я изначально голосовала 2 года, когда Восток нас ввел, мы не могли выбрать ТСЖ. Просто вопрос интересный, почему мы не могли создать ТСЖ, а так быстро оно так создалось. Почему быстро? И таким большим количеством голосов. Где мы взяли столько собственников? Мы все голоса подтвердим каждым собственником, понимаете? У нас все бюллетени есть. Вот пусть они предоставят нам их протоколы свои, По 300 бюллетени, рублей и собирали мы на Во-первых, мы не какого-то обязаны, девушка, мы не обязаны отчитываться управляющей компанией. Мы собственники. Просто мы видели Понимаете? другого На каком основании они представляют? Нет. Мы за честность. Управлять я буду сам собой, понимаете? Моя жилплощадь. А не кто-то маленькая на компания, большая на компания, не справится, понимаете? Не справится, будем тогда разбираться. С 1 августа мы приступаем к работе. Да. Все, значит, с 1 августа будет дана команда всем, кто здесь есть. Значит, платить будут с 1 августа ТСЖ, у нас открыт счет в банке, все зарегистрированы. И если им что-то не нравится, пусть прокуратура подает, я согласен. Вместе подаем. Если вы мне Нам вопрос скрывать задали, нечего. пока ждем народ, ответьте, а кто у вас паспортный стол будет вести? Это не важно, понимаете, вас не интересует. Вы никто. Он не может задать слово, потому Можно что вопрос задам при всех. А вы-то не Вы на каких собственник. тарифах будете работать? Это не ваше дело. Я Вы работаете безвозмездно. Я соберу людей соберу и будем договариваться, понимаете? Вот. А вы кто такой? Я собственник. А я по доверенности от собственника. Что еще-то надо? Я по Значит, договору. тариф мы будем принимать, вот соберем всех людей, которые были. Да, Понимаете? я все дела веду. Ну
что, давайте. А то паспортный стол, это проблема. Тут надо вести дом, а вы тут паспортный Уважаемые господа, давайте так, мы, в принципе, выдержали 5-минутную паузу. С вами все ясно, Юрий Владимирович. С вами все ясно. Кто вы такой вообще? Друг другу становиться с уважением. Давайте. Вы сюда пришли, уважаемые собственники. Все, я сказал, все ясно. Кто вы такой? Что мне стоишь доказывать? Можете успокоиться? Все, я сказал, я не уступлю. Значит, господа, Нет, Нет. Мы же не знаем, кто вы такой, поэтому уважаемые дамы и господа, товарищи жильцы, как угодно, давайте я буду к вам относиться, но с уважением. Вы собрались здесь, за что вам большое спасибо по инициативе управляющей компании. Данное мероприятие называется не более как информационный сход. То есть цель какова мероприятия? Да, действительно, на вашем доме зарегистрировано товарищ собственников жилья. Это ваше неоспоримое и единственное право изменять способ управления многоквартирным домом. По этому поводу управляющая компания с уважением к вам относится. Значит, к сожалению, случилось так, что при регистрации товарища собственников жилья, а правильнее при процедуре выбора способа управления, товарищ собственников жилья допустила большое количество нарушений, о чем свидетельствует проведенное проверочное мероприятие. Сразу поясню, что компанию управляющую точно так же проверяли. В настоящий момент, на сегодняшнюю дату, было издано постановление главы муниципального образования Кингисеппский район. Это постановление мы можем дать вам на руки, заверенную копию. С завтрашнего дня у вас будут для тех, кто не пришел на собрание, долгосрочное объявление висеть с обратной стороны консьержек, чтобы не было возможности и желания сорвать, как это делают некоторые товарищи по нашим объявлениям. Вот фотографии. Значит, цель какова нашей процедуры? Мы управляем вашим домом легально и легитимно. Ваше право, опять-таки, является выбор с любого способа управления. Единственное, сделать это нужно законным путем. Мы с уважением относимся к вашему праву. В настоящий момент мы призываем вас к тому, чтобы мы спокойно осуществили подготовку к эксплуатации в зимних условиях. Мы качество своей работы показали в течение 4 месяцев выполнения ремонтных работ и обслуживания вашего многоквартирного дома. Как вы понимаете, это более чем тот срок, который, как называется, для того, чтобы пустить пыль в глаза. То есть у нас полностью существует штат, существует система управления эксплуатацией вашего многоквартирного дома, существует система паспортного стола по вашему многоквартирному дому, существует нормальная система договорных отношений с ресурсоснабжающими организациями. Кстати, по этому поводу постановлением главы администрации четко сформулирована задача ресурсоснабжающим организациям продолжить отношения с управляющей организацией ООО «Агентство комплексного обслуживания». Таким образом, больше сейчас я буду обращаться к тем, кто проголосовал за ТСЖ. Есть ли здесь такие, кто проголосовал за ТСЖ? Да. Вот в связи с этим, то есть у вас здесь не очень много по фокус-группе, тем не менее я буду обращаться к вам. Это ваше право, мы его не оспариваем. Пожалуйста, при организации и регистрации ТСЖ устраните необходимые нарушения, предъявите соответствующие документы и получите все необходимые документы для управления многоквартирным домом. При этом я прошу вас и призываю к тому, чтобы призываю вас к тому, чтобы мы с вами жили на принципах взаимного уважения, это во-первых. И во-вторых, если у вас существуют какие-либо проблемы, пожалуйста, для нас нет разницы, за кого вы проголосовали, за ТСЖ, за управляющую компанию. Соответственно, переходите, пожалуйста, обращайтесь к нам. Следующий момент, очень важный, тоже хочу вспомнить. Сейчас, в настоящий момент, достаточно сложно накалилась ситуация по дому. Если есть у вас желание осуществлять управление многоквартирным домом, приведите все в порядок и выполняйте. Но еще также не забывайте о том, что в этом же доме существует достаточно большая группа лиц, а здесь получается, что как раз даже по этой фокус-группе представителей, кто проголосовал за товарища собственника жилья больше, уважайте и их мнение в том числе. То есть мнение лиц, которые выбрали управление многоквартирным домом управляющей компании. Еще раз момент. Хочу вам объяснить, что ТСЖ, я директор управляющей компании, говорю, что ТСЖ это самый эффективный способ управления многоквартирным домом. Но я, как директор управляющей компании, говорю вам о том, что в настоящий момент товарищ собственников жилья является полулегальной организацией, связанной с эксплуатацией. У людей нет ни штата, нет возможности заключить нормальные договора с ресурсоснабжающими компаниями. Отсутствует возможность рассчитаться с контрагентами, увозится контейнер мусорный, прекращает работать лифт, потому что, извините, договор на лифт это тоже не так просто заключается. Должен быть обученный персонал, электроснабжение должен быть обученный персонал, теплоподготовка должен быть обученный персонал. Более того, персонал еще ко всему должен быть. Одна из немалых работ, это работа, вот здесь представитель есть паспортного стола, это работа с ежедневной регистрацией, выпиской, пропиской, оформлением различных документов. В случае, если вы все готовы это сделать, тогда не торопитесь, составьте штат,
Поймите, как вы будете работать, соответственно, после чего осуществите регистрацию своего товарища собственников жилья. Еще раз, это ваше неотвратимое право. Значит, вторая часть. Мы с уважением относимся к вашему решению. В настоящий момент мы собрались здесь по просьбе управляющей компании. Экстренность проведения мероприятия связана с тем, что глава администрации издал распоряжение сегодня же и осуществлено извещение по данной группе вопросов. Более того, в настоящем мероприятии, кроме сотрудников, соответственно, агентства комплексного обслуживания, тут в лице, значит, экономической части, технической части, паспортного стола, соответственно, присутствуют представители органа местного самоуправления. Если есть вопросы, пожалуйста, задавайте. На этом все. Квитанции или не платить? Кто говорит платите? А кто говорит не платить квитанции? Скажите мне. Значит, платить за июль месяц мы платим квитанции. Если вам квитанции, я не знаю фамилии. Подожди, а кто вам говорит, что квитанции не нужно платить? Я не могу сказать. Нет, ну мы платим. Но это не с управляющей компанией. Мы договаривались. Любой вопрос, который связан с управлением многоквартирного дома, это ваше имущество. Всегда будет связан с оплатой услуг. Сам факт призыва о неоплате за услуги по собственному дому равносилен задаче. Давайте подожжем его, давайте его испортим. Понятно я объясняю? Понятно, я говорю, что мы за июль месяц платим вам. С 1 августа все, платим только ТСЖ. И не надо пугать людей, что не будет вас. Можно я вам задам вопрос, опять-таки прилюдно, здесь пресса присутствует. Какие тарифы вы будете использовать при расчислении? Я соберу правление, соберу людей, ваши тарифы будут намного выше, чем наши. Я вас уверяю. Гораздо честнее, вот граждане, послушайте, при организации ТСЖ сразу заявляют, на каких условиях финансовых ТСЖ будет работать. Я понятно объясняю? Восток. Мы когда вышли к вам, мы предложили вам как прилавок на рынке. Наша цена работы другая. Предложили, сказали, вы проголосовали в первом случае за нас. Вторая часть. Проголосовали за ТСЖ. ТСЖ на каких тарифах? Дайте протокол ваши и бюллетени. Дайте мне сюда, вот люди пусть посмотрят. Значит, мы представляли, подтвердить должен орган. Нет, у меня не с собой. Я могу вот сейчас положить и пусть каждый смотрит. Я тоже могу их прямо сейчас положить. Вы зачем собрались? Мы собрались для того, чтобы принять дом у вас. Все. Да как не просили? С 1 числа будет работать ТСЖ. Понимаете? Так, кто к нам обращался и кто не увидел бюллетней? Скажите еще раз, кроме вас. Кто просил представления бюллетней? Вы махали. Никто не просил, но никто это не видел. Я собственник. Кто приходил? Кто подождите, давайте вот переключимся. Да не надо приходить, вы должны их с собой возить. У меня их сейчас. Они, может, фальсифицированы, откуда я знаю. Документы строгой отчетности. Правильно, вы говорите строгая отчетность у вас. И ТСЖ говорит, кому верить? В настоящий момент, вот вы немножко опоздали, говорю, что проведена проверка двух организаций. Компания агентства комплексного обслуживания и ТСЖ. Специализированный орган в соответствии с 20 статьей Жилищного кодекса. Орган жилищного надзора. Осуществил проверочные мероприятия. Вы задали вопрос, я отвечаю. Значит, из проверки следует, что при организации товарищей собственников жилья допущены множественные нарушения. Нас начало заливать, что мне АКО послала мою жену на 3 буквы, вот реально. Посылала, когда отправляла к ТСЖ и сказала, судите, вы говорите все равно, что вы уважаете наше, за кого голосовали. Мою жену и меня. Когда мы вам звонили, вы что сказали? Вы голосовали за ТСЖ, а правительствуете ТСЖ. Нас заливало. Я звонил к ним, они тоже на меня были. Я говорю, вы не меня не устраиваете, ни они меня не устраивают. Потому что мы начинаем к ним обращаться, они к вам обращаются. И нас квартиры заливают, на всем насрать. Подождите, так приходили сантехники или не приходили? Ремонтные работы проводились? Мы звонили к вам. Ремонтные работы проводились? Ну да, сейчас обследование идет. Как вы звонили тогда конкретно? Работы не проводились, сантехники? Более конкретно, когда поставите. Почему? Отношение какое? Значит, вы говорите, У нас есть официальный документ, зарегистрированный в ВДУ. И штат не прокуратура, Если есть проблемы, это проблемы у них. Пусть они подают в прокуратуру, в суд. Пусть они подают, если они согласны. Но я их не звал к себе надо, понимаете? Это мой дом. У вас есть члены товарища собственников? Обязательно. Можно увидеть членов? Можно увидеть товарища? Вы просто сейчас собрались, понимаете? Мы по идее, выясните отношения. Давайте мы ТСЖ с управляющей компанией выясните отношения, а потом будем собираться разговаривать. Давайте. А то мы сейчас, понимаете, мы уже
выяснили отношения, возьмите, можете себе оставить. Собрать заявление и все. Зачем нам выяснять отношения? Отношения у нас одно. Потому что ТСЖ другое Зарегистрировано в набранные люди. Есть у меня печать, понимаете, ТСЖ. Да, это местная администрация, так понимаю, постановление. Это администрации можно его задницу вытереть, извиняюсь. Понимаете? Не вытирать ничего, просто... Нет, но она никакого отношения не имеет. Давайте переводу сейчас с русского на русский. Значит, когда решит суд остановить нас, тогда до решения суда работает ТСЖ. Понимаете? Вот они пусть подадут на суд, и суд тогда посмотрит. Подавать не будем, мы расскажем. Вот и все. Суд подавать будет администрация. Администрация у нас все правильно с администрацией, понимаете? Люди, ну вы-то скажите, вы хотите-то работать в ТСЖ или в управляющей компании? ТСЖ будем работать. ТСЖ. Все. А вас вы хотите, вы как мне сказали, значит, мы тебя берем, типа вы меня берете, да, если ключи отдаю, если ты берешь мой персонал, да? Правильно, Да, снимайте. Действительно было сказано так, за домом закреплено 3 человека. Это паспортист и 2 уборщицы. Соответственно, первый шаг передачи дел осуществляется передача документов. Вторая часть – это работа с персоналом. То есть он увольняется в одной компании, приходит в другую. Таким образом, люди при переходе в систему управления не видят никаких проблем. Вы что мне сказали? Что вам никто не нужен. Как вы представляете себе жизнь в многоквартирном доме? Я сам буду ходить с метлой на твои люди, мне не нужно. Все. Так что не будет. Если поработаем и месяц, понимаете? Подождите, а к кому обращаться, если какие-то вопросы? С 1 числа будем работать мы. Завтра 1 числа. С 1 числа будет все, платить будете ТСЖ. Разработаем мы свои платежки, посидим, подумаем, потому что мы... Все у нас будет. Нет, мне не надо будет. Мне вот надо будет 1 числа сантехник. Завтра будет вам сантехник. Как это будет? Ну завтра придет, понимаете? Завтра придет сантехник. Вы мне покажите, что у вас, кто у вас в наличии. Видите, какая обстановка, понимаете? Но сегодня у нас есть 2 уборщицы. Вы говорите, с 1-го вы работаете. Значит, 2 сантехника есть, электрик, так, и есть 2 уборщицы. Так, бухгалтер у меня есть. У меня нет кабинета. Если мне дадут ключи, понимаете, они обязаны мне отдать ключи. Так, и я посажу бухгалтера со всей документацией и оборудованием. Так, мы даже палатки поставим, понимаете, бухгалтера, со всем оборудованием. Мы будем работать правильно. А то, что вы приезжаете, администрация, Ильчалка, это все, знаете что, так себе. Вы мне принесите документацию, понимаете, и отделите своих людей и моих людей. Где собственники, а где вы? Понимаете? Не хочу. Вот я, допустим, не хочу, понимаешь? У меня здесь 10 500 квадратных метров подписано людей, которые за ТСЖ. А то видите, вы как предлагаете, значит, ТСЖ пусть будет, но ты возьми меня. Это самое, я буду тебе работать. А зачем даже ТСЖ? Шуру народу гнать, понимаете? Значит, будем работать. Не справимся, придем в администрацию. Помогите, подскажите. Но Чалков обращаться не будем. Будете обращаться ко мне. У нас есть правление, у нас есть президент. Какие номера телефона? Я обращался, меня посылали. Любой вопрос решим. Ребята, что это? Президент страной командует, а мы что, с домом не можем управиться, понимаете? Своим личным домом. Нет, ну понимаете, ну все. Ну никак нам без Чалкова не сработает, черт возьми. Я предприниматель, вы знаете, это большой дом, и постоянно законодательство. Значит, этого дома будет нам мало, мы еще возьмем. ТСЖ будет брать еще дома, понимаете? Еще будет брать. Правильно? Проблема-то, понимаете, дом. Ай-яй-яй-яй-яй. Порядок будет. Никто нам ничего не делает. Порядок будет. Значит, я вам отвечаю, понимаете? Не надо палки ставить тут никому. Ни администрации, так и не Чалкову. Командовать будем дома, мы лично. Если в него там 5-7 человек за, пусть идут, а пусть их управляют. Уважаемый, не надо материться, надо... Нет, так а что, потому что уже достали, понимаете? Я не пойму, зачем? Зачем? Подождите секундочку, вы не кричите, давайте спокойно разберемся. Можно меня? Я хочу понять один вопрос. Если вы готовитесь к приему завтрашнего дня приступать к работе, на сегодняшний день у вас нет есть у нас. не знакомы, нету? Так естественно, что вы не знакомы. Значит,
Поймите, первое число начинается в 0 часов 1 минуту. Сегодня. Услышьте, первое число начинается сегодня, а не завтра в 12, и не 2 часа дня, и не 18 часов вечера. Это должны были тоже подготовиться. Значит, мы подготовимся, понимаете? Не надо нам там подготовиться. У меня вопрос. Мне нужно прописаться. К кому мне обращаться? Я возьму лично ваш паспорт, пойду паспорт и что? Мне срочно. Сегодня? Да, сегодня никто не пропишет, да? На сегодня, сейчас, у нас рабочий день закончился, но если бы вы пришли до 17 часов, вы бы прописаны были в паспортном состоянии. Где вы это самое обращаться вам? Адрес где? Куда обращаться? Да. Ну, я здесь пока, вот у меня 55-я квартира, 3-й подъезд. Да. Понимаете, там ключи не дали. Вот ключи Чалкова отдаст завтра, ключи дается? Вам отклонено решением органа местного управления. Какое отклонено? Вы что? Кто отклонил? Повторяю, в настоящий момент у вас с вами допущено множественные нарушения. Значит, будем... по вопросам, касающимся организации товарищ собственников жилья. Не надо. С целью недопущения чрезвычайной ситуации, подготовки объекта жилищного фонда к эксплуатации в зимних условиях. Давайте ваши документы и наши будем сверять. Настоящий день управляющая компания вас не нанимала. Следующее. Нас наняли, у нас заключены договора. И люди с кем? С кем договор? Договор со мной заключил у вас? С вами вы не платите вообще ни за что. Так правильно, а кому платить? Вы должны заключить со всеми договоры. Это же ваш дом, вы же должны платить. Вы должны заключить со всеми договорами. У меня очень хорошая подготовка по вопросам, касающимся жилищного законодательства. Да, это хорошо. Очень долго если бы у вас хорошая подготовка были, вы бы работали в том месте, где работали. Понимаете? Нет, ну зачем? Он говорит, подготовка у меня хорошая, чем мне позволяет. Я тут разберусь как-нибудь сам в своей квартире. Разберусь. Человек работает в этой сфере не первый год. Нам же надо не идти с бухты-барахты. Девочки, все будет хорошо. Понимаете? Ну когда? Сегодня я вижу, что он что, работает, что ли? Я не вижу тоже. Утром пришла там уборщица, на полчаса ушла. Да, уборщица у вас работает здесь. В работе уборщица у вас работает 8 часов. Их здесь 2. Вторая часть. У вас, извините, стоят видеокамеры. Мы видим, как они работают. Это 2. Мы решили все вопросы с поломкой фасада. Это 4. Вы смотрите меня, как я с кем мы решили вопрос с вашей парковкой, которую вы не Это не парковка. Не надо ли? Это что, парковка? В случае, если вы будете нам мешать при разлиновке парковки, перепарковку надо сделать обязательно. Теперь вторая часть. У нас парковка в настоящий момент сделана так, как это запланировано проектом. Мы провели систему анкетирования. Вы с этим согласны? Мы показываем сейчас парковки в том виде. Давайте договоримся так. Завтра пятница, мы документы свои, в таком виде, в котором мы сдаем прокуратуру, и мы командуем завтрашнего. И, соответственно, после этого, что у нас начинается анкетирование, произошло, решается вопрос о модернизации изменений. В противном случае у нас нет возможности объяснить вам, что парковочных мест по количеству желающих поставить невозможно. По анкеты кто составил, отправил нам по парковке? Есть такие люди здесь? Есть. Значит, вторая часть заключается. По парковке был вопрос, сразу с ним поставлен вопрос по безопасности. Стоял, то есть первый элемент мы сделали, полностью осмотр, значит, подъездов и первого этажа. Вторая часть, вам тоже анкетирование предложено, территорию осмотра и так далее. Вместе с планами, как таковыми, фасад мы исправили. Вы сделали, это показуха. Фасад мы исправили, исправили. Соответственно, по квартирам, по заявкам, ну вот есть у нас один эксцесс. Работники пришли все-таки? Пришли, но осадок... Осадок остался. К сожалению, сфера сервиса, она несколько имеет определенный негативный окрас. Это пока решался вопрос. Тем не менее, то есть опять повторяюсь, я директор компании, мне не стыдно приходить в КМП и прятаться за спинами своих подчиненных. Опять-таки, вы знаете, куда можно прийти с 8 часов до 16. Никого из этого офиса никогда никто не выгонял. Раз. Второе. По паспортному столу вы всегда знаете, где и как он работает. Больше всех касается. Третья часть. Уж давайте честно говорить. Наверное, мало компаний вывешивает мобильные телефоны своих работников непосредственно в подъездах. На стенды, которые тоже были организованы компанией. Я правду говорю? Мобильный телефон. Что значит мобильный телефон? Это личная ответственность. И ваш офис там в городе не нужно. Должно ТСЖ находиться в этом доме. Чтобы человек спустился, зашел, все решил вопросы. А не уходить к вам в офис. Что вы должны иметь специалиста. Что говорит законодательство? Товарищ собственников жилья может быть выбрано. Пожалуйста, на этот период времени вы выбрали, если правильно сделать. Обучите персонал, подготовьтесь, найдите людей, зарегистрируйтесь.
И зарегистрироваться толком-то не смогли. И за период с 18 по 1 число не собрали штат народа. Давайте я расскажу прямую речь. Когда я спросил, куда я бы предложил вам вместе с передачей документов рассмотреть вопрос о переводе сотрудников, закрепленных за домом, за уборщицами и за паспортным столом, индивидуально вашего дома. Вы спросили, зачем нужен паспортный стол. Я объяснил, что это ежедневная работа, справки формы 9, формы 7, покупка, продажа. Что вы мне сказали? Что пусть ей платит кто? Риэлтор. Это что за ответ? Я не так сказал. Во-первых, говорю, что разберемся. Понимаете, разберемся. Паспортистка будет, может, она с того, с милиции, понимаете, с паспортного стола будет приходить, брать документы и работать. Пожалуйста. Вы платить должны тогда будете. Как сейчас тоже платят. Ну, а сейчас бесплатно. Послушайте, я хочу для вас, для всех объяснить маленький момент. Завтра 1 число. Я могу передать паспортные документы из паспортного стола в паспортный стол. Куда вам передавать в паспортный стол? Значит, что у вас в этом? Справки какие, без документов строгой отчетности. Примем конкретный пример. Еще раз объясняю, я к вам хожу месяц. Прошу, дайте мне ключи от помещений, понимаете? Будет сидеть бухгалтер, паспортистка, так, работать, принимать людей и все остальное. Вы мне как говорили, ключи даю вместе со своим персоналом. Правильно? Я передаю документы, я вам говорил, ключи, и второй этап вы всегда должны думать, персонал. Что тут плохого, люди, скажите мне? Нет. Да все правильно, все правильно. Вот скажите, что плохого предложили? Или вы как считаете, я как директор нормальной компании должен передать документы, ключи, забыть про ваш дом, которому остановится или не остановится, я не знаю, как получится. Вы договор с лифт-ремонтом заключили завтра 1 число? Я заключен договор. Значит, это ложь, прилюдно говорю. Это ложь. Я говорю про лифт. Да что про лифт? Значит, вы готовы, что завтра у вас будет отключен лифт? Скажите мне. Я пришел 18 числа, принес документы. Вы говорите, с 18 я вам задал конкретный вопрос. Правильно? Я вам задал вам Вы побежали на водоканал и сказали, что с 18 не плачу за воду. Господа, послушайте, теперь вторая. Ну зачем? Значит, лифт, вот конкретный вопрос. Паспортный стол, второй вопрос. Вот давайте теперь по поводу мусора. Значит, что? По поводу мусора. Покажите, пожалуйста, заключенный договор. Значит, я вам еще раз говорю, что вы понимаете, что... Так, я плохой человек, я не дал возможности заключить вам договор по мусору. Третий. С кем у вас заключен договор? С водоснабжением, теплоснабжением. Да, что значит это ТСЖ не действует, понимаете, да? Вы пишете бумажку на какую-то. Администрация дает распоряжение, в котором четко написано, что ресурсоснабжающим компаниям продолжить взаимоотношения с компанией агентства. Вы передайте по-нормальному дом ТСЖ. Вот вы же собственники дома. Вот как вам по-нормальному дом передать в управление? Вы мне ответьте, вот принцип нормальности. Вот это нормально, вы считаете? Нет, нормально. Нет. Вы под расписку. Во-первых, одним днем это не решается. Не, ну можно управлять одним домом, но это должны быть заключены все договора. Во-первых, все должно быть подготовлено. Что сейчас ТСЖ нерентабельно, некому работать. Вы сейчас хотите сказать, что есть люди, которые у нас все будут делать нормально и правильно? А что сейчас нормально, правильно делается? Я сейчас знаю, что, по крайней мере, то, что мне нужно, я свои вопросы все решал. Все решал. Так же будем решать. Так же будем решать, а я не уверен, что так будет. Ну, если, понимаете, не уверен, тогда что, давайте еще раз проголосуем. Вы сейчас говорите о том, что я должен завтра прийти и узнать, что ТСЖ откуда не возьму. Ну, как это откуда не возьми? Решение голосования где, мне скажите? Решение голосования где? За это решение голосования до вас Нам нужно голосовать за ОКО. ОКО. Каждую квартиру можете перечислить список, кого Хотите, я принесу свой? Хотите? Без вопросов. Более того, эта информация у нас в большом нормальном, это простыня получается. Вот скажите так, давайте мы сделаем... Вот, пожалуйста, вот списки нашего дома, которые проголосовали за ТСЖ. Не знаем, наши виды да. не знаем. Поэтому посмотрите, и пусть они дадут наши списки. По квартирному? Да, по квартирно. Номер квартиры, это номер человека, ну там 065. Там, можно мне вот это? Пусть они посмотрят. Дайте ваши списки, мы посмотрим. Дайте, кто за вас проголосовал? Вы конкретно человека спросите. Сколько людей ваших, сколько нас? Нет. Зачем там тыкать? Выше заходили люди, говорили, что голосуйте за ТСЖ, но голосуйте, ну будет у вас ТСЖ, но работать будете... Я себя там не вижу. Я не знаю, кто конкретно. По вашим домам ходил я. Мои люди, это я. Люди ваши, я вас видел. Против 0, что у нас здесь 500 метров квадратных. Нет, понимаете?
останется. Нет, 200 там какая-то нету вообще. Здесь вообще. Компания продолжает. Она сказала не. Поэтому я говорю, что администрации, да, и корреспондента завтрашнего дня будет Мы работать. должны будем то, что они сделали, мы им возместить, правильно? А Придем какие в карманы? администрацию. Какие деньги-то? Ну они сделали, тут закладывали, закуплено было. Можно теперь мы ознакомились перед дня? Мы платим. Люди! Нет, не вот протокол и члены правления тоже заверены в налоговой подшито, Много просто данных, тут показали, кто проголосовал. Мы вам покажем точно такой же, где люди проголосовали по-другому. Как вот проверить? Вот служба проверила. То есть квартира сдается. Нам голосовали собственники квартиры. Было за нас. То есть вот, лично голосовали собственники. Квартира сдается. Как они могут быть за ТСЖ? Уважаемые, можно вам задать вопрос всем? Так все-таки, на какой тариф вы проголосовали за ТСЖ? Вы проголосовали за ТСЖ. За какую сумму обслуживания? Так вот, теперь задаем вопрос. Существенными условиями взаимоотношений является оказание услуг на какой-то период времени, на какую-то сумму. Вот вы сейчас здравомыслящие люди, вот вы проголосовали за организацию способа управления, в которой не предусмотрена сумма обслуживания и не определен период. За что вы проголосовали? Можно бюллетень поделать. Только за организацию. Все проголосовали. Это списки В электронном виде. Хорошо, допустим, это правильно. Хорошо. Вот он сейчас правильно говорит. Какие у нас тарифы? Тарифы будут такие же, как были изначально в Востоке. И уже будет зарплата не 6 тысяч, а уже 3,5-4 Стоит цифра. Проголосовали. Вам показываем, проголосовали за нас точно так же. Ну что вот этот список показывает? Нет. Так вы дайте свой список. Вы дайте список. У нас список 10 тысяч, 10 500 квадратных метров. Это за, а у вас только 8 тысяч, полдома голосовало. 6 тысяч голосовало, Вы просто Надо сделать У вас же есть бюллетени, за которые были закрыты голосовать, да? Надо их поднимать и смотреть. Еще раз вот возьмите, пожалуйста. Да вот, пожалуйста, не покажешь. Не покажешь. Нечего показывать. Вы нам бюллетени дайте, где вас проголосовали люди? Нечего показывать. Просто. Я могу поверить на слово, но, знаете, я к администрации отношусь Я объясняю вам, это надзорный орган контроля проверял. Да, прям надзорный орган. Я все понимаю, но мне хочется... Я когда увижу бюллетени и увижу, что сидит так, я туда не... Надзорный орган. Как выглядят бюллетени? Вот они, бюллетени, обшиты под... Каждый лист соответствует группе, вот по группам разбиты. Вот как вам, вот так вот раскрыть все это? Ну да, ну примерно, а хотя бы один полностью. Вот смотрите. То есть, Мы обмолвились. Существует 3 системы проверки бюллетеней. 3 обязательно. Первая — садятся, отбраковывают неправильные бюллетени. Вторая часть. Начинаются бюллетени сами, голосоваться, информация дается по непосредственно данным, которые здесь указаны. И третий момент. Есть так называемые нарисованные бюллетени, когда мы уже видим, что 2 бюллетеня одни и те же, с одной и той же квартиры и так далее. То есть третья часть на отбраковку идет. Я пока не увижу, я не могу ни вам поверить, ни извините, а вы можете нам дать, если мы придем, просто снимем, чтобы люди, потому что будем делать... Чтобы сразу было честно, раз я и бюллетени все положу, чтобы было понятно соотношение разницы, сколько должно и как это должно выглядеть, даже мелким шрифтом. Теперь важный момент, который, опять-таки, я не прошу вас отождествлять свое мнение с моим, я вам информацию даю. В соответствии с действующим законодательством, это статьи вы проверите без меня, 46 и 47, в одном часть 2, в другом часть 1. Четко указано, что нельзя принимать решения по вопросам, не включенным в повестку для голосования. Второе, нельзя изменять значит, повестку голосования с очного на заочном собрании. Значит, теперь вот, чтобы мы... А какое количество вообще соотношений? Вот я не совсем понимаю. Мы с трудом, мы с трудом набрали 2%. 52%. С трудом набрали. А они говорят, у них 71%. То есть 71%.
И у них голосовали люди, если у нас в итоговом протоколе проголосовано все очень разнообразно. Что значит разнообразно? То есть у нас один человек, как это действительно нормально и получается, он мог проголосовать за управляющую компанию, мог проголосовать против тарифа. Или, допустим, за ТСЖ, но согласовался тариф. То есть разные ситуации бывают. Вот, соответственно, я могу вам показывать, у нас все это есть. То есть как выглядит это у нас? Очное собрание. Очное. Заочное голосование, заочное. Вот сообщение о очном голосовании. То есть, соответственно, опять такие же бюллетени. То есть оно не состоялось, оно у нас есть. Сообщение, протокол и так далее подобное. Значит, казуистика у наших коллег заключается в чем? Что у них собрание проводилось. Данные есть. Вот данные. Это сюда у нас пачечка уходит. Это жалобы люди написали. Я не предлагаю вам ни во что вчитываться, а просто заняться вот быстрым анализом. Это у нас заочное собрание, это очное собрание. Это два решения. Значит, приняли на очное собрание, вынесено 12 вопросов, на заочное собрание 7 вопросов, и приняли решение, угадайте, по какому количеству вопросов? По 10. То есть это одно и то же собрание. Оно в очном не состоялось, было 12 вопросов. Потом, это тоже собрание, мне ответите теперь или нет? Оно перешло на заочное, но уже с другим количеством вопросов, по-другому сформулировано. Значит, все-таки другое собрание, а принято в третьем варианте решения. И самое интересное заключается в том, что нигде не указано, за какую сумму компания собирается работать. То есть у них просто нету тарифов, и поэтому как бы... Это абсолютно верно. То есть один из основных аспектов заключается в том, что чтобы управлять многоквартирным домом, мы прекрасно понимаем, что нужно нести какие-то затраты по его обслуживанию, содержанию. Допустим, даже люди решили на общественных началах, целая инициативная группа собралась, кто будет содержать этот дом, кто будет ремонтировать этот дом, кто будет управлять этим домом. Ну, контрагентам же нужно как-то расплачиваться. Потому что это наш дом, наша собственность. А у него это бизнес, понимаете? Он деньги делает на это. Вопрос другом. Надо реально поднять бюллетени. Пожалуйста, пожалуйста. Это мой бизнес, это мой труд, тяжелый хлеб. Я зарабатываю деньги. Я зарабатываю деньги, а это наш дом. Многоквартирными домами. И я не считаю, что здесь есть что-то постыдное. Когда я прихожу к вам, оказываю вам услугу, а вы платите деньги по тарифу, который с вами когда мы вас возьмем вас, да, значит, сделайте услугу, мы вам заплатим, спасибо, до свидания. Ну так, чтобы управляли, понимаете, не пойдет. И я, и наша компания, и ТСЖ, мы уважаем мнение граждан. И более того, я даже не пытаюсь оспаривать, кто, что, сколько голосов и каким образом проголосовали за ТСЖ. Я могу только отвечать за те голоса, которые проголосовали за компанию АКУ. Я говорю о том, что в соответствии с действующим законодательством нельзя осуществлять при процедуре выбора способа управления изменения, связанные с первое с перечнем вопросов по принятым на голосование, и, соответственно, принимать решение нужно только по этим вопросам. В настоящий момент уже однозначно доказано, что это является нарушением, поскольку компания очное собрание один перечень вопросов и одна инициативная группа, заочное голосование другой перечень вопросов и уже другая инициативная группа. И решение принимается по некому третьему решению с каким-то другим количеством вопросов. Это раз, это вот самый главный аспект. Второй вопрос. Значит, выбран способ управления, который в настоящий момент не может быть, способ управления, он не может, не жизнеспособный способ. То есть в данном способе управления многоквартирным домом, в котором требуется какие-то затраты внести, не предусмотрено, какая сумма из кого будет взыскана, получена. То есть в нынешнем состоянии ТСЖ не имеет оснований для начисления платежей, поскольку ни с кем не согласовал тариф, а с кем это с собственниками многоквартирного дома. И, соответственно, ТСЖ в нынешнем состоянии ему не из чего расплачиваться, потому что не определена, опять-таки, сумма, которую она должна получать и кому ее раздавать. Но представим такую ситуацию, если они разработали этот план, может быть, у них есть, я не знаю, но и там, грубо возьмем, там 1000 рублей с квартиры, да, управляющая компания там 1100 берет, да,
То есть им надо вот это чисто технически вот это сделать, согласовать и потом собрать людей и сказать, вот мы предлагаем 1000 рублей. Верно. То есть принцип выбора способа управления он как раз и подразумевает. Первое, это экономически выгодный способ. То есть люди должны выбрать, что им выгодно, финансово, один способ или другой способ. И самое главное, вторая часть, это очень важно. То есть можно выбрать любой способ управления, главное его реализовать. То есть в настоящем ситуации способ реализации товарища собственника жилья вот я под большим вопросом ставлю, поскольку понимаю, что у нас нельзя в нашем мире жить бесплатно. Единственным неоспоримым правом собственников и исключительным правом собственника является выбор способа управления. На временной прямой, вот сейчас, который мы проходим, в прошлом месяце, 15 июня, была выбрана, позапрошлом уже месяце, 15 июня была выбрана управляющая компания в виде управляющей компании. 18 июля выбрали ТСЖ. Пожалуйста, никаких вопросов, то есть выбрали, мы с уважением относимся к этому выбору. Мы готовы передать дом в эксплуатацию управления. При этом мы должны дом опять-таки передать надлежащему контрагенту, как я и говорил. То есть, или в данном случае принимающей стороне. Я вчера поднимал на собрании, задал вопрос. У нас есть паспортный стол, кому ему передавать? Это, извините, персональные данные. Просто на квартиру кому-то передать? Значит, соответственно, будьте добры, тогда представьте официальные данные, почему мы должны передать вам на хранение в квартиру данные, которые представляют, будем говорить так, конфиденциальную информацию и защищены законом о защите персональных данных. Вторая часть, тоже очень важная, заключается в том, что вы поймите, ведь тоже тут есть момент, связанный с имиджем компании. Вот можно сейчас вот передать дом вот просто людям с улицы. Соответственно, люди с улицы не смогут, как это уже сейчас подтвердили, заключить договорные отношения там, с службой, которая обеспечивает лифт, вывозит мусор и тому подобное. В итоге получается следующее. В доме перестает убираться, дом перестает убираться, лифт отключается, мусор никто не вывозится. А для большинства ведь будет понятно как. Тот, кто не хочет вникать в проблему, так называемую проблему чиновника, скажет, это управляющая компания плохо работает. Или же вторая ситуация, то есть к нам будет приходить опять-таки группа людей, в которым мы будем что оправдываться, что вот мы ушли, мы передали дом неизвестно кому, и поэтому извините, вот так получается, но теперь у вас нет того, всего 5-10. И последняя часть. Мы же вместе с передачей документов вновь выбранный способ управления должны точно так же легально и открыто осуществлять дальнейшие взаимоотношения с людьми, которые нас выбрали по этому дому, то есть мы и перед ними тоже несем ответственность. То есть в совокупности получается следующее. Выбор способа управления – это исключительное право собственников многоквартирного дома. Управляющая компания, в случае, если выбор будет ТСЖ или другой управляющая компания, безусловно, передает весь этот пакет документов. При этом у нас разменной монетой не должен являться дом и люди, проживающие в нем. То есть ситуация по переходу управления из одной управляющей компании или из одного способа управления в другой, она не должна быть связана с какими-то аварийными или чрезвычайными ситуациями на доме.